أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Субхану ва Тааля в Коране обращается к нам. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аля аллазина мин кабликум лааллакум таттакун. О, те, которые веровали, предписан вам пост, ураза, саум. Так же, как это было предписано и для тех поколений, которые были до вас, для тех общин пророков, которые были до вас. Лааллакум таттакун. Может быть, вы станете богобоязненными, услышав вот эти слова, говорит Аллах Субхану ва Тааля. Аяман мадудат, считанные дни. Шахру Рамазан, аллади унзиля фихи ал-Кур'ан, говорит еще, продолжая эти аяты, Аллах Субхану ва Тааля. Это месяц Рамазан. В этот месяц благословен тем, что в этом месяце ниспослан Коран. Худа линнаси ва байинатун миналь худа валь фуркан. Объясняя тот хидаят, праведный путь для людей, и как объяснение, как праведный путь, как объяснение этого праведного пути, и как фуркан, то есть Коран разделяет добро, отделяет добро от зла, от тьмы отделяет свет и ведет по этому свету, по этому праведному пути своих возлюбленных рабов. Юхиббухум ва юхиббунаху. То есть он полюбил своих праведных рабов, говорит Аллах Субхану ва Тааля в Коране, и они из-за любви стараются достичь его довольства. Из-за любви и богобоязненности. Саум с арабского переводится как воздержание в светлое время суток от приема пищи, воды и близости к своим разрешенным женам или мужьям. По-татарски это звучит ураза. На тюркских языках это ураза, руза. То есть опять-таки воздержание, терпение перед Аллахом. Целый день, в течение месяца. В течение месяца Рамазан. Мухаммад ﷺ говорит, что Раджаб – месяц Аллаха. Раджаб благословен тем, что Аллах Субхану ва Тааля возвысил его двумя событиями. Это никах матери и отца пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. И второе – вознесение, путешествие и вознесение. И представил перед своим взором Мухаммада, саллаллаху алейхи, Исра валь-Ми'радж. И он благословил этот месяц. И Мухаммад, саллаллаху алейхи, говорит, что Раджаб – это месяц Аллаха, это месяц посева. В этом месяце мы сеем добрые дела. Шабан же, который следует за этим месяцем, это время полива того, что мы посеяли, той пашни, которую мы засеяли добром. Шабан – это месяц пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, это мой месяц, говорит Мухаммад, саллаллаху алейхи. Почему мы поливаем, орошаем в этом месяце? Как это понимать, орошение? То есть, если Коран, если религии, ниспосланные от Аллаха, Субханаху ва Тааля, это мы читаем и понимаем, то сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, это уже практическое действие. Если мы засеяли теоретическим то, что мы вычитали в Коране и поняли, и начали творить благие дела, но как творить, мы это изучаем из высказываний, из действий пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Из-за этого говорится, что месяц орошения Шабан. Вот эти 2 месяца как бы являются трамплином к Рамазану, к жатве,
к пожинанию тех плодов, которые мы воспитывали в течение года и особенно в течение последних 2 месяцев перед Рамазаном, месяц Раджаб и Шабан. Рамазан – это месяц моей уммы, говорит Мухаммад саллаллаху. Умма моя пожинает те плоды. Почему пожинает? А потому что каждое действие и каждое деяние в месяц Рамазан вознаграждается 70-кратно, 100-кратно, 1000-кратно. Мы не знаем, насколько Аллах Субхану ва Тааля будет вознаграждать, но неоднократно, не единократно. То есть Аллах Субхану ва Тааля говорит, что многократно я буду вознаграждать моих рабов. Что такое вознаграждение? Это божественный свет, который нужен будет нам, когда мы ляжем в могилу, для того, чтобы осветить нашу могилу. Наши вознаграждения, наши благие деяния, свет, божественный свет от наших благих деяний в виде вознаграждений будут освещать нашу могилу. Второе, потом, когда мы соберемся на судной площади, Аллах Субхану ва Тааля сделает так, что этот божественный свет будет озарять наши лица. И поэтому будет видно, кто обладатель рая, а кто обладатель наказания огня. После этого нужно будет нам переходить через мост Сират, который тоньше волос и острее лезвия. Почему так говорится, что это тоньше волосы и острее лезвия? Да потому что это тот мост, через который может пройти только тот человек, который созрел, который стал законченным настоящим человеком. Законченность, настоящий, вот это действительно созревание человека может быть только в лоне религии, в лоне ислама, в том виде, в котором преподносит нам Коран и в котором показал нам и объяснил нам, как нужно жить своей сунной пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Рамазан – это тот месяц, который мы пожинаем плоды, тот месяц, когда мы получаем очень много вот таких вознаграждений. Даже есть отдельно ночь Лейлатуль Кадр. Лейлатуль Кадр хайрум мин альфи шахр, говорит Аллах Субхану ва Тааля в Коране. Даже лучше, намного лучше 1000 месяцев. 1000 месяцев – это жизнь человека длиной 80-82 года. Даже лучше, чем вся твоя жизнь, вот эта одна ночь. Ты должен бережно охранять эту ночь. Великие ученые, все говорят, близкие к Аллаху, авлия и сулаха, те, которые праведники и друзья Аллаха, говорят, что «О, мусульмане, о, уверовавшие, каждая ночь у вас должна быть Лейлатуль Кадр». То есть каждую ночь вы должны хотя бы вознесением мольбы обращаться к Аллаху. Но если вы прочтете хотя бы 2 раката намаза, это будет величайшим достижением для вас. И Аллах Субхану ва Тааля приблизит вас. Месяц Рамазан этим и знаменателен тем, что целую ночь мы проводим в молитвах. Даже после ночной молитвы Иша мы начинаем читать еще долгую молитву, называемую таравих. От слова истихара, то есть мы, отдыхаем в этом намазе. Мы читаем этот намаз ради Аллаха. Да, тяжелый, целую ночь простаивать, целую ночь 20 ракатов читать намаз очень трудно. После этого мы еще должны, особенно в нашей местности, еще должны успеть и поесть сухур, еще должны и отдохнуть перед трудным рабочим днем. Но это все только в радость. Из-за этого Аллах Субхану ва Тааля говорит, что хайрум мин альфи шахр. Ждите, каждый день охраняйте. Особенно в Рамазан, последние 10 дней, 10 ночей Рамазана, ищите Лейлатуль Кадр. Потому что в Рамазане вы можете достичь того, что вы не достигли за целую свою жизнь. Как же совершается ураза, саум, пост во время Рамазана?
Пост не совсем хорошо звучит, потому что пост это как бы другой терминологии, от другого языка, с русского языка, который еще не приближен к исламской терминологии. Мы будем называть ураза или саум. Потому что пост, мы понимаем, что воздерживание в христианской терминологии, воздерживание от некоторых продуктов, как мы уже привыкли считать. Но в данном случае ураза, саум – это воздерживание полностью от еды и питья и приближение к своим супругам в светлое время суток. Мы не имеем права говорить сплетни, нам запрещено делать плохие дела в этом месяце, в это особенно нужно, нам предлагается сдерживать свой гнев, сдерживать свой нафс, сдерживать свой голод, сдерживать свою страсть в это время. В период за целый месяц. И через месяц мы как бы предстаем перед Аллахом чистыми от всех грехов. Некоторые начинают смеяться, те, которые не веруют в Аллаха, или те, которые не воспринимают мусульман, говорят, что да, они целый месяц голодали, целый месяц что-то там читали по-своему, и они считают, что они все уже чистые от грехов. Да, чистые. Да, мы чистые от грехов, если мы целый месяц сможем воздержаться от негатива, от того, чтобы не оскорбить кого-то, от того, чтобы не то, что съесть какой-то харамный, запрещенный Аллахом пищу, даже от того, что Он разрешил, и говорит, давайте, воздержитесь даже от того, что я вам разрешил. Воздержитесь, да, в любое время мы стараемся удерживаться от страсти к чужим, запрещенным женщинам, чтобы не было блуда, чтобы не было прелюбодеяний. Но в Рамазане мы стремимся даже не приближаться даже к своим законным супругам, которых разрешил Аллах, которые мы действительно живем в никахе, действительно живем разрешенным способом. От этого тоже воздерживаемся. Мы воздерживаемся от сплетен, от осуждений других людей, потому что хотя это и как бы не основное в Рамазане, но это очень важное. Если человек воздерживается от еды, питья и приближения к своим супругам и в то же время ходит со сплетнями, то мы видим, как высказывался по этому поводу пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи. Что он сказал по этому поводу? Он говорит, что когда увидел, что две женщины сплетничают про кого-то, он говорит, возьмите какой-то тазик и сейчас засуньте пальцы в рот и вырвите, чтобы вас вытошнило. Они действительно сделали так, и у них изо рта вылез кусок мяса. И говорит, мы же не ели вообще. Мухаммад саллаллаху говорит, это мясо, это как бы смысловое. Аллах субхану ва тааля вам показывает, что вы сплетничали, а сплетни это пожирать мясо другого человека, пожирать его грехи. То есть будьте осторожны, говорит Мухаммад саллаллаху. Осуждение человека. Как же ты можешь осуждать человека, если тебе дана одна жизнь, другому человеку дана другая жизнь? И ты проживаешь свою жизнь, он проживает свою жизнь. Наши жизни друг друга, наши судьбы не похожи. Аллах субхану ва тааля кому-то определил такую судьбу, другому такую судьбу. И как же ты можешь осуждать другого человека и судьбу, и жизнь этого человека? Тем самым ты, значит, осуждаешь судьбу, тагдир, и тем самым выходит то, что ты не признаешь тагдир другого человека. Если кто-то не признает тагдир, кадр, судьбу, то значит он не верит в судьбу, что и существует тагдир, что существует судьба. Если человек не верит в судьбу, это один из столпов веры, из 6 столпов. Аманту валь кадри хайрихи ва шаррихи мин Аллаха та'аля, говорим мы. Я уверовал в судьбу, что плохая и хорошая судьба, все от Аллаха. Если мы не уверовали в этот столб имана, в этот постулат имана, то значит мы неверующие люди. Вот к чему приходит осуждение другого человека.
не укради, не завидуй то, что есть у других людей. Не стремись заполучить то, что у других, то, что имеют другие люди, путем грабежа, разбоя или воровства. Или путем уничтожения этого имущества. Хасад называется это. Хасад. Мин шарри хасидин ида хасад, говорим, убереги от злозависти, такого злозавистника, ненавистника. Говорим мы, просим у Аллаха. Хасад – это разрушение имущества другого человека, который он имеет. Аллах Субхану ва Тааля определил в этом месяце ураза, саум, начиная от первого ложного, то есть мы должны закончить прием пищи до первого ложного рассвета, который у нас обозначен в календарях время, когда заканчивается сухур. Это время для заканчивания сухура, но не это уже после намаза начинается со времени настоящего рассвета, который начинается за 1,5 часа до восхода солнца, который написано на календарях, что намаз читается в мечетях. Некоторые думают, что раз в мечетях читается, то дома можно сразу же с того момента, когда заканчивается сухур. Но как же это получается-то? До мечети одно время, для простого человека другое время. Нету, в исламе все одинаково. Что для имама, что для му'тама. То есть те, которые следуют имаму. Что для мечетей, что для отдельных людей. Все у нас одинаково. Все виды поклонения. И ураза, и время захода времени намаза, и время выхода сухура, заканчивания сухура, и время таравиха, время. Все у нас одинаково. Не может быть такого, что для мечети отдельно, а для дома другое. Перед Аллахом мы везде. Никуда не можем от этого спрятаться. За целый день, начиная после того, как закончили прием пищи и все остальные дела с первым ложным рассветом, это где-то за 2 часа до восхода солнца, и до захода солнца мы должны воздержаться от всех тех перечисленных, от еды, питья, от близости к супругам, от злословия, от сплетен, от осуждений. Мы должны воздерживаться целый день. В то же время еще должны вести свою жизнь. Если мы работаем, должны действительно выполнять свою работу. Трудно. Никто не говорит, что будет легко. Да, действительно, только с трудностью приходит легкость. Мы учимся в этом мире, мы проходим, тренируемся, если можно так сказать, в этом мире для того, чтобы попасть в ту милость Аллаха, которая называется раем. И что же портит уразу? В это время мы тоже должны об этом знать, что злонамеренное нарушение поста в виде того, что поели, или попили, или приблизились к своим супругам, злонамеренное нарушение поста, вот эти злонамеренные нарушения вот этих 3, остальные, там, если человек проговорил сплетню, там, осудил или что-то, это, хотя очень негативно отражается на этом сауме, посте, но все не нарушает так, как нарушает еда, питье или близость. Если это все произошло злонамеренно, мы должны помнить, что мы должны будем восполнить и плюс еще совершить кафарат. Восполнение 1 день. Кафарат 2 месяца подряд за этот 1 день, 60 дней. За одно злонамеренное нарушение поста уразы саума мы должны будем продержать, совершить кафарат, очиститься 2-месячным бесперерывным постом после этого. Из-за этого нужно чуть-чуть подумать, что сейчас я
поддамся наущению своего нафса, а потом мне будет очень трудно. Лучше пусть сейчас будет чуть-чуть трудно, но потом будет легче. Должны мы помнить об этом. Если это совершено не злонамеренно, то есть по ошибке, если мы по забывчивости, то продолжаем уразу. Если же что-то произошло, то есть, не злонамеренно, то должны будем искупить один день в один. Но если это по забывчивости, то в данном случае, например, взяли, проглотили что-то по забывчивости, не зная, думая, что не думая, что это совершаю пост или что-то, то в данном случае мы продолжаем пост, но если у нас возникает сомнение, лучше восполнить в другой день, чтобы сомнений не осталось. А так вообще-то принимается. И Аллах Субхану ва Тааля даст нам вознаграждение. Нужно быть осторожными по высказыванию многих людей, которые сейчас в интернете объявляют себя какими-то учеными или дают какие-то фетвы, и говорят, что нет, сегодня еще не Рамазан, или сегодня еще не Шаваль, еще не вышло время, или еще не зашло время, потому что вот такой-то такой еще не увидел, там еще у нас нету новостей, 5-й, 10-й. Нет, мы здесь живем в этой местности, у нас есть свои казы, свои муфтии и свои имамы, которые нам объявляют, что время Рамазана наступило. Давайте вместе совершим вот этот вид поклонения. И заходит время, начинается такого-то числа, заканчивается такого числа. Каждый не обязан выходить на крышу и наблюдать Луну. Если каждый из нас будет так делать, то это приведет к анархии, к хаосу. Должен быть какой-то руководитель в виде муфтия, в виде казия, в виде имама. Если вы не принимаете имама или муфти или казия, то это ваша беда. Атигу Аллаху, атигу Расуль ва улил амри минкум, говорит Аллах Субхану ва Тааля в Коране. Подчиняйтесь. Если вы не подчиняетесь, то это ваша беда. То есть вы получите наказание Аллаха. Аллах Субхану ва Тааля приказывает нам в Коране, и мы отрицаем этот приказ Аллаха. Так же, как и отвернулся от приказа Аллаха Иблис, ла'натуллахи галейхи. Не уподобимся ли мы Иблису, ла'натуллахи галейхи? Из-за этого мы должны знать, что есть специальные люди, которые занимают эти должности для того, чтобы издавать фетвы, для того, чтобы издавать какие-то хукмы в виде казиев или в виде муфтиев. Мы должны подчиняться. Если мы не умеем подчиняться своим родителям, своим мужьям, своим родителям, своим вышестоящим, то как же мы научимся подчиниться пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, его сунне, и тем более Аллаху азза ва джалля. Целый месяц Аллах Субхану ва Тааля дает нам возможность действительно приблизиться к Нему. И мы, обращаясь к Аллаху, говорим: о Аллах, сделай так, чтобы все прошло легко. Если есть какие-то болезни, мы должны об этом помнить, что если болезнь может увеличиться по причине уразы, то лучше оставить уразу и подержать другое время, восполнить другое время. То же самое для кормящих и для беременных. Если есть страх, что нанесется вред ребенку или здоровью, то лучше восполнить другое время. Если же человек по своей немощности, по старости или по болезни, или он где-то в путешествии не может держать уразу, то если он здоровый, то он должен будет восполнить. Если он по своей старости, немощности или по какой-то хронической болезни уже и не сможет в дальнейшем держать уразу, то существует фидия, накормить одного человека за один день. То есть за все эти 30 дней или 29 дней Рамазана мы должны накормить по одному человеку. Или же сразу же кормим, или же организуем какой-то стол на такое количество людей, исходя из вашей возможности, из нашей возможности. И в этом месяце побольше нужно делать добра. Нужно научиться делиться с другими. Не так, что, как сильные говорят, и
брат, ты должен поделиться со мной и отбирает у тебя. Нет, наоборот, мы должны делиться с теми, с неимущими, с малоимущими, которые не могут себе позволить даже что-то поесть. Может быть, у них и есть что-то поесть, но они могут не насытиться, или что-то, или какие-то есть причины. Мы должны делиться, мы должны помогать друг другу, мы должны быть вместе, мы должны объединиться, мы должны быть единой уммой, такой уммой, которую представлял Мухаммад ﷺ, и ради которой он прожил в этом мире и ушел к Аллаху с надеждой, что умма его будет спасена, и он будет ходатаем перед Аллахом, будет шафиан в судный день и будет просить за нас. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азаб. Аллаху акбар.